Оп, и новая серия на канале Romax Fishing. Видите, походка такая себе. А мы идем на рыбалку. Ну, мы, я. Иду ловить щуку, хищную рыбу. Взял с собой все снасти. Взял с собой камеры. И хочу порадовать вас контентом. В середине января хищника я еще не ловил. Ну, посмотрим, что с этого выйдет. Так что, ребят, присаживайтесь поудобнее. Мы начинаем. Так, подходим на наше место, любимое. И что у нас здесь? А у нас здесь сплошной лед. Надо ждать. Ну, лед. Ну, да. Вон лед абсолютно везде сплошной. Тупо все затянуло во льду. Так сказать, беда. Сейчас пойду на другое место, посмотрю, может где-то не затянуло. Надо немножко подождать, по погоде обещали, там плюс уже скоро должно растаять. Поэтому погуляем, поищем новые места. Посмотрим. В общем, нашли местяк. Сейчас попробую, может, здесь стать побросать. Ух, блин, скользко. Однако, вроде здесь нормально, можно повытаскивать. Вон водичка, если видно. Здесь льда нет. Ну, как то кажут, подивимся, что оно будет. Окей. Сейчас, кстати, покажу, как правильно вязать флюр как делать этот монтаж, который я делаю. Неправильно, как я делаю. Давайте, скорее, скорее за все вот так. Вот, сейчас покажу, потому что многие спрашивают, как, что, куда. Сейчас буду показывать, смотрим. Первым делом мы вяжем петелечку небольшую. Потому что когда большая, она неудобно закидывать. Надо все минимизировать. То есть двойной узел затягивается. Вот, все видно. Да и все. Есть. Так, теперь отрезаем все лишнее. Так, мы берем застелочку. В количестве одна штучка. Так, берем флюр. Ну, я беру сюда. 0,33. Мне с ним гораздо удобнее работать, разогреятнее. Смотрите, если видно, вставляем в застежечку, делаем обычные три оборота. Раз, два, три. Вставляем внутрь и затягиваем. Все. Тут у нас готово. Обрезаем лишнее есть стежка и готово. Следующее. Отмеряем где-то сантиметров 30. Где-то вот так вот, да? 30-35 сантиметров. Отрезаем флюр. А здесь на конце мы просто завязываем банальную. Раз, два, три, четыре. Все. И затягиваем. Вот и все. Затянули, у нас получилось такой буберочек небольшой, и мы его отрезаем лишнее, как обычно. Сразу берем зажигалочку. Почему зажигалку? Потому что О, и крючок, кстати, это тоже нам сейчас пригодится на конце, если видите. Надо всегда подпаливать. Если не подпалишь, оно начинает развязываться. Почему-то у меня много раз так было. Так, и теперь надо взять рыбку и одеть свеженькую рыбку. Сейчас возьму рыбу. 105 фиолет, 70 размер, 2,8 дюйма. Вот эти вот рыбки валят всех на убой. Сейчас берем одну рыбку. Теперь смотрите, на рыбке есть разрез. Вот видите, разрезик небольшой. Ну то есть, когда она хвостиком вот так вот сделана, мы берем крючок небольшой, как раз под эту рыбку, ставим рядышком и запоминаем, где мы будем делать прокол. То есть оп, вот таким вот образом, класс, чтобы небольшой кончик светил. И вот здесь вот мы делаем прокол прямо посередине. Сделали прокол и раздвигаем крючок. Ничего не бойтесь, оно нормально все раздвинется. И дальше мы вставляем внутрь. И через силикон, через рыбку аккуратненько продвигаем туда внутрь его, чтобы вытащить его вот здесь, вот наружу. Так, скользкий силикон. Чуть-чуть угу, не туда. Ай. Так, немножко сжимаем. Опа, все. Вот рыбка готова. Все. она здесь хорошо играет крючки видно все четенько кстати флюр как привязать теперь вот ту поводочек который я навязал как его сюда привязать к основному шнуру делаем удавочку Сейчас, так делаем удавочку есть и удав в удавочку вставляем просто наш флюр и затягиваем Обалденный, вот. оно никогда не порвется, здесь никогда не вытянется. Соответственно, берем теперь грузик. Мой любимый 12 грамм для волочения. Это самое оно. Я просто люблю очень сильно на волочение ловить. Сначала мы одеваем обязательно грузик, потом за ним одеваем рыбку. Рыбку вверх крючком. Крючками. Когда она будет по земле, будет волочиться, вот так. Вот такая будет красота. Рыбка будет играть, и соответственно будет все ловиться. Ну, это в двух словах, как я вам показал. Теперь давайте бросать и ловить. Поехали. Так, ну и первый заброс. Поехала рыбка. Есть. Даем упасть. замерзает прямо на ходу ну так сказать это не удивительно на улице мороз хотя леску я обработал обязательно когда мороз обрабатываешь леску прям обязательно хорошо. Ну, хорошо при первом забросе не было поклевки обычно это плохая примета если первый заброс сразу из рыбы ну, посмотрим что будет дальше Первая поклевка за сегодня, но уже не с нулем, это уже хорошо. Ой, хорошая. Ай, сошла зараза. Ну что ж ты будешь делать? Надо было на храпом тянуть. Ладно, бывает и такое, бывает и такое. Перешли мы на другое место. Сейчас тоже пытаемся ловить. Здесь уже была поклевка у меня, ну вы только что видели, и у человека тоже рядом там стоял. Тоже поклевку вытащил на 900 грамм, сказал, 48 сантиметров, 2 сантиметра не дотянул, чтобы можно было забрать. Ну, продолжаем дальше ловить, будем смотреть. Ловим на фиолетовую рыбку, стандартно, иногда меняю на, на, на приманке. нет, садки, приманки иногда меняю. Ладно, ловим. опять у человека рядом не у меня но все равно там ой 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 что-то идет хорошее давай малыха давай сюда ладно буду не навернуться давай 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 есть есть такое дело Обережно. Ух, тут камни короче норм а, она спала прям да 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 сошла вот так вот Пиявочки у нас поклевочки ну, пьявочки это не беда. Не хочет. Но она и не хочет. Ну, давай, да. давай, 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 подержу. Это... А. А. Боролась хорошо, кстати. Хорошо боролась, да, видно, что сопротивлялась малыха. Чуть -чуть. Не, ну это хоть приятно уже, это рыбалочка. Это, наверное, мы тоже отпустим маленькая. Ну да, там они пусенькая. Но все равно, видишь, ты говорил, что хоть бы поклевка. Вот ты уже две рыбы, да, рыбы поймал. Да. <laughs> Спасибо. Да, по за что. Вот такая вот красота, видите. Щук ловим. Да, небольшие пока месть. Но это пока месть. А дальше сейчас будем пытаться ловить дальше уже побольше щук. Поехали. Шло время обеда. Были несколько поклевочек. Это уже, скажем так, огромный плюс. Рыбка есть, все-таки она очень неактивная сейчас. Ну, как есть, как есть. Сейчас мы немножко перекусим. Я взял с собой пару бутербродиков, там сырочек, чаечек, пару бутербродиков. Сейчас быстренько перекусим и попробуем еще немножко рыбку половить. Походим, может где-то что-то подрастаяло, потому что льдом затянуло все. Ну, будем пробовать, это кажется. Поехали. Ребят, ну надоело уже бросать, честно Бросал, бросал, бросал Спина болит Капец, ноги болят, все болит Льдом все затянуло Ловишь в одном только месте По-другому никак Ну и тут звонит Ромка, говорит Макс, я выезжаю на Плотву Приезжай Так что едем на Плотву Смотреть, что Ромка наловит Ну а вы не переключайте Дальше только самое интересное, наверное На это не точно Короче, тут он Приехал Макс, привез камеру мне на хижака, отловился, говорит, что вообще вообще чупа-чупс. Да? Нет, что, есть? <плес> а, <от> есть, да? Так они уже посмотрели это. А, уже посмотрели. <подогнал. плес> <плес> <плес> Я понял. Короче, Макс тут он, бутербродики какие-то готовит, чайку наливает. Он самый главный браконьер там далее подъехал до нас. Можете узнать. У нас тут у каждого своя кухня. Ну, у Макса там больше месяца, міс поэтому я думаю, зараз. Я також тут он взял с собой отбивнушечки, сальце, чайочек обовязково. Так, ну что, я думаю, что что я тут буду один есть. Треба это все дело перенести, да? Так, по говорится, повечеряти, можно так сказать. Угу. Так, где там можно? Ну, возьми, будь ласка. это дело. Ні, ну а що? Знаєш, як в поїзд, коли сідаєш і одразу ж починаються оці сутки. Що там хтось взяв з собою там яйця, варення, ще щось, це починається розпаківка, бутербродики, на весь вагон воно все пахне. Ну, точно так же і у нас тут на рибалці. Ну, я можу спокійно випити за першу рибку. Так, ми тебе немає. Так, да? Макс? За першу ну. рибку. Да? Уже? Давай, так. Да. Давай. Не, ну а що? Плотвину першу я зловую. Як я і казав вам, якщо стімніє і буду клювати на удочку, почіпаємо світящийся кебрик І все, почіплю. Мак вже відловився, каже, замахався. Не, не, я вже ловити не буду. — З 5 утра сьогодні. — Завтра на роботу. Ну коротше, ладненько, повечерю ми будемо працювати далі. А вам приємного перегляду. Отак от, друзі, приїхали, спитали, як, що і як, як діла. Побачили, що я ловлю плотву, Один поїхав за снастями, другий каже, я наловився вже того хижака. Сьогодні цілий день настоявся, спина болить, все гудить, ноги гудять. Коротше, поїхав я додому. Ну а зараз другий буде думати, каже, буде їхати чи не буде їхати. Отак от, от, друзяки рибаки. <схід> ну, ладненько, ну а що? Ми з вами залишаємось, працюємо далі, ловимо далі. Зараз будемо експериментувати танці з бубнами, можна так сказати. Заставляти рибку, щоб вона клювала, ловилася і відпочивати. Тому всіх запрошую разом зі мною на сьогоднішньому відео на цій рибалці також відпочити душею і тілом. Насипайте собі щось смачненького, наливайте щось міцненького і дивіться далі. Ну а я буду працювати і знімати гарний, якісний для вас контент. Погнали! У нас тут. фидерочек стоит, пружинка плавающая, тесто Тут я вудку уже налаштував. Если видно, если... А, не, видно. Вон поплавочек стоит. И я так и делал. Ну, короче, вот такая обстановочка по минимуму. Короче, весь берег затянуло и весь канал затянуло в лед. Что -то. Все вальду, деякі там невеличкі там, прогалинки, тут прогалинка, там прогалинка, люди порозбивали. Ну коротше, Це в один день все позатягувало льодом. Ловити нереально. Вночі був мінус, туман, вітра не було, коротше, ну, блін. важко, звісно. Зранку люди кирпичами бутилками розбивали, ну, порозбивали, подивимось. Може на вечір воно щось проклюне. Вчора, звісно, тут була свадьба. Відловилися таранухи нормально поймали, але куди кидати там, де вона ловиться, там, де вона ловиться, ця риба, туди нереально кинути. Там лід, Тут камишк такий, да? там під камишок кидаєш і там платвина хороша ловиться. Ладненько, ну будемо чекати, подивимось, що у нас ввечері, як рибка буде відгукуватись. Єсть є, друзі, йо, хороша, Хор... хороша. Хорошая. ой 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 Пишу, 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 пишу. Есть, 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 есть. Давай, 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 давай. Ой, кинец то Да дышь, дышь ты. Фу. Друзья, друзья, кинец. Вот такая плотвинка клюнула. На пружинку, плаваюча насадочка, чесночні пуфіки, все працює. Отаке от от діло. Зараз ми її трохи сполоснем. Так. Коротше, на вудочку клює, на пружинку клює, діло є. Продовжуємо ловити далі. Бачите, поїли вже і... Веселіше стало все. <хи> Ладненько, працюємо далі. Погнали. Так, а тебе... Давай. Гукай там. Бачите, попередні погукали. О, і діло пішло вгору. Єс. Yes. Так, а на що я ловлю, друзі? Зараз <кхи> я вам трошки розповім на що я ловлю. У мене тут... Так, ну поплавчанка, понятное дело. Я ловлю здесь на перловочку. Вот такая перловочка, чеснок чебрец. Такого кольору, интересного Пахнет. Фу, конечно. Запах у нее такой, я вам хочу сказать. Не, ну ловится. Не, ну а что? Так, а у нас был один пик. И все. Чесночные вот такие пуфики. Вот такие пуфики чесночные. І чесночна, часник макуха прикормочка. Ну, все справи. Зараз, Я думаю, що перезакидемо е нашу пружинку, тому що при закиді я трошки там вдарився в облід. Подивимось, чи пуфіки у нас цілі чи не цілі. Будемо продовжувати, поки не стемніло, ловити на поплавчатку. Ну а коли стемніє, у нас є світлячки, світящіся поплавочки. От, я думаю, що почепимо світящийся поплавочок. Не знаю, видно чи не видно буде, коли будемо знімати вночі, Ну, то таке діло. Ладненько, працюємо далі. Погнали. Так, ну что, друзі, ось і перша рибка на поплавчаночку. Така платвенька. А Yes! Слухай, ты такая поклевка классная была, просто супер. Хорошая плотвичка. Не, ну такая ладошечная, можно так сказать. Не, ну все равно на пловчанку и клюе хоча лидом все затянуло. Супер. Е, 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 е. Ага. Не, ну покльовочка є. А це, вже, це вже радує, це вже радує, рибка відгукується, ще супер. Оооо так ти що? Просто надвечір почалася движуха риби, можна сказати. сильно забывать не будем. Так, ты я думаю, что пиде. Так что наши пуфики, а не пуфики, треба, наверное, поменять. Уже раскисают. Хорошие пуфики. Вот он понасыпал, конечно. ладно. Так, раз. Иди сюда. Так. И друга. Опа. Все. Вставляем, обов'язково в пружинки, чтобы при закадивано не плуталось. О, четенько. Есть. супер есть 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 ух, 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 ух. вот сюда вот сюда ой-ой-ой-ой дочекался дочекался походу есть там лед лед так куда ж ты вправо пришла там лед а. есть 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 давай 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 Влево теперь ⁇ -мо ⁇ хорошая Ой-ой-ой. Друзі, я оце я розумію. Це вона. О-о-о-о-о-о-о-... Да. Це вона вже. Йошкіндрих. Да. Друзі, оце вона вже. Хороша таранушечка. Супер. Та ти що? Вже стемніло. Десь п'ята година. Отака От тарануха, слухайте. Ну, грамм 300 это точно. Как минимум. Так, а что мы? Грамм 300, грамм 300. Я ну 300 немає. Давайте, может, сважим. Так, есть. Тихо, тихо. Да. Тихо, тихо, тихо. 200, видно, не ну, видно. 220 грамм. О. Так. Друзи. ха ха Вот это размер. 220 грамм. Короче, пошла тарануха. Я ж сказал, что будет дело. Так, ну давай. Отпускаем. Давай, давай. Пошла, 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 пошла. О. Фу, Ой, друзі, це я розумію. Рибалочка ввечері. Таранушка клює А що ще треба, як говорять, для щастя. А нічого не треба. Треба швиденько що робити? Правильно. Перезакидувати і ловити далі. Що ми будемо робити? Погнали? Так, друзі, не знаю, видно чи не видно. Ну, коротше, бахнули ще одного фідерка Ось один, ось другий. Кльов активний. Що можу сказати? Рибка, звісно, клює, добре відгукується, тому зараз шоста година вечора, саме по ходу пік пішов по покльовочкам. Ну, чекаємо, поперезакидувала все, прикормочку замішав нову. Працюємо далі. Єсть, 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 єсть. Фух, єсть, ніфіга собі дочекався. И... Вот так вот ты, ё-моё. Право пишу. Короче, по льду, по льду, по льду. <laughs> Блин, я бы убачила бы. Блин. ЦКПС. Ох, и тарануха. ой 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 ой, -ой, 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 -ой. Друзья, там что-то смачненькое такое. Ой, зачепилась. Давай, давай, давай. Давай, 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 сюда, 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 сюда. Ой, хорошая. Вот это уже Оце вже батон, Йомайо. Оце вже батон! Ага, це я, Сарян! Йомайо. Оце вже я розумію, батон, друзі! <плодискій> Офієть! Я вам хочу сказати, клює воно не дуже часто, але клюють отакі батони. Слухайте, ну це от моя ладоха, бачите розмір, зараз ми її трошки сполоснемо. Рибку. О! Щоб вам показати. Ось отака. Так, зараз трошки світла менше зробимо. О! Оце я розумію. Гарна платунка. Так, що, давайте її заважимо. Де наші там віса. Так, весюліки. Давайте. не предвидеть. Так, видно, чи не? 430 грамм. 430 грамм, друзья. Хух. <laughs> да. Это той размер. Это именно той размер. Слушайте, я не знаю. Мене напевно не видно. Отак от краще, бах. Видно чи не видно. Оце батончики. Нічна платвина. Йома, нічна платвина, друзі. Фух. Так. Ну що, давай погукай там ще своїх родичів, щоб трошки побільше. Отак от. Поплила, поплила. І підліт одразу раз і все. Це просто крутяк. Це реально крутяк. Ночью можна надубасити хорошу таку батонусту платвину. Друзі, всі на Дніпро. Всі на Дніпро. Роздача просто платви ви ж бачите, лід стоїть, а вона кліє. Блін, ну це крутяк, звісно. Чесночні пуфіки, чесночна прикормка, чесник макуха. Працюють взагалі бездоганно. бездоганно Так, ладненько. що Давайте перезакинемо і ще трохи посидимо. Погнали. Треба вже збирати манатки та потихеньку їхати вже додому. Тому що вже так потемніло нормально. Ніч на дворі, завтра на працю, на роботу, можна так сказати. Треба трохи відпочити і від рибалочки, і від відпочинку, можна так сказати. Ну, ось отак. отака така сьогоднішня рибалочка у нас вийшла. Макс там щучку половив трошки. Вот. Я тут платвичку. На вечір так хорошо розловилася, почала ловитися. Ну, взагалі, просто рибка відгукується, сумувати точно не будете. Ні, ну Рибалка, звісно, трудова. Січень місяць, що ви хочете, на дворі, воно то лід, то е, тепло, то лід, то холод, то короті, ну риба сама взагалі не розуміє, що їй робити: клювати чи не клювати, але ж потихеньку прокльовує. Тому, тому такі справи, друзі. Якщо вам сподобалось дане відео, як завжди, з вас, сподобайка, підписка, активуйте колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. З вами сьогодні був Макс, Осін і я. Так що всім пока і до зустрічі в наступній серії.